Камерсантам данный успех, ну, конечно, это вопрос времени. 26-й, конечно, ударная сила коммерсантов Вахид Орасахедов, 29-й. Замкнуть нету. И Калспек Акималиев. Вау! Воу-воу-воу, что ты делал? Ах, какой курьезный гол! Вот это да! Ну, конечно, пивовары защищались, но чтобы так защищаться, ну, это, конечно, нужно постараться. Калспек Акималиев будто растерял свою уверенность после матча сборной. Ну, не знаю. Не скажу, что Дурдой прям с трудом соорудила. Не скажу так, но скажу, что большая ошибка в обороне у пивоваров. Конечно, очень такой непонятный, курьезный, такой нестандартный гол. Ошол дарбазасына киргизип алган Асылбек Исқақов Фархат Мусабековдун сокусунан кийин ал топту тосуп. Исполнитель всех угловых стандартных положений. Также есть и Авазбек Уткеев, который часто навешивает. Ну да ладно, речь не об этом. Есть навес штрафную площадь и Азамат Байматов, капитан команды, забивает очень уверенный и такой, знаете, стандартный гол. Да, гол хороший, но опять же такой, знаете, классический. Вышел на опережение, сыграл, знаете, в подыгрыше. Просто перенаправил, не бил, просто перенаправил. И мяч по траектории, конечно же, срезался в дальний угол ворот. Ну что ж, счет у нас 2-0. Говорил я об этом, что очень отличная возможность у коммерсантов. Зубры, ветераны, по сути, уже. Столько игр в рамках. Ой-ой-ой, Бекжан Сагымбаев отлично сыграл. Нужно бить. Есть удар и 3-0. Бекжан Сагымбаев. Что ей требовалось заказать. По всем фронтам сегодня Канская Абдушата не может что-то противопоставить коммерсантам. В итоге у нас счет матча 3-0. 3-0. Без ответных 3 мяча сумели забить коммерсанты в первом тайме. В каком первом тайме? В половине первого тайма, до половины первого тайма. Это уже разгром, конечно. Это разгром, форменный разгром. Соответственно, главному тренеру Абдушаты Владимиру Касьяну нужно подумать. Ну как подумать, просто нужно проанализировать и в следующем матче не допускать таких. Не играй на ближнего, зачем ты играешь? Выноси от греха подальше. Кстати, о вратарях и защитниках. Вот я же говорил, ну зачем? Ну что ты будешь делать? Мирлан Мурзаев. Сегодня Акималиев точно встал не с той ноги. Этот Дурдой сейчас пожалел, я бы... Соны көздөрмөйм жана Эрнис Батырканов менен Фархат Мусабековдун байланышы. Батырканов бүгүнкү беттеште эми эсеп буга чейин ири болсо аны таптакыр эле өзүнүн оюнга кандайдыр бир деңгээлде чекит коюп койду десек да болот. 3 упайлык жеңишин ал эми мындан ары кантык команда стандарттык абалдарда сөзсүз түрдө абайлоосу зарыл. Ким жок бүгүн экинчи кабатта оюн жүргүзгөн. Менимче Грант Карапетяндын жардамы көп тийбейт. Артур Муладжанов буга чейин экинчи кабатта эч кимге бербейт эле, бирок Артур Муладжановду кандай жабышты менимче Дордойдун оюнчусу жазгырды. Андан ары көкөлөтө Жагалбек уулуна Виктор Амартай топко чыгууда мыкты. Павел Сидоренко Сидар топту тартып алганы менен Кайрат сокку керек. Жана бул иреттагы Кайрат Жагалбек уулу дарбазаны көздөйт. Потому что не будет расти уровень местных игроков. И вообще в последние года наш кыргызский футбол, наш местный чемпионат, клубы взяли курс на то. Конечно, можно с натяжкой сделать и 10 команд, но опять же боюсь. Фархат Мусабеков легко обыгрывает. Ой, в перекладину. И через себя. Вот это да. Все. Это уже точка, ребята. Эрнис Батырканов делает дубль и второй гол забивает так, знаете, вальяжно, красиво, как по-пижонски. Он мог, по сути, как сказать, просто перенаправить, но решил в падении через себя бить. Ну что могу сказать? Молодец. Демек, Фархат Мусабеков мыкты жазгырып өттү. Дарбазадан Калысбек Акималиевди жаткыргандан кийин керемет бир гол киргизүүгө умтулган, бирок ал дарбазанын үстүнкү тосмосунан тийип чыккандан кийин Эрнис Батырканов бирок эсеп бул керемет оюндун кабарын бербейт. Жана
Албетте Бекжан Сагынбаевдин мынтип тебүүсү менен оюнду жыйынтыктайбыз. 5-0 эсебинде өткөн жылдын чемпиондору ишеним түрдө жеңишке жете алды.